Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на канале «Доверяй, но проверяй». Продолжая тему здоровья, сегодня хочу рассказать вам об одном удивительном растении и показать вам это лекарственное растение, которое поселилось в моем саду, поселилось несколько лет назад, причем само, а возможно его занесли птички. Уже разрослось, заняло довольно большую площадь и порадовало уже нас своим цветением, своим величием и благородством. И наступила пора проявить ему свои лекарственные свойства, которыми издавна и ценится это растение. А речь идет о дивисиле высоком. Его еще называют аман или дикий подсолнечник. Я думаю, многие знают это растение, так как распространено оно повсеместно. Это очень мощный раскидистый многолетник, имеющий очень красивый декоративный вид, высотой до 2 метров, причем красиво цветущий желтыми цветами, похожими на астрочки. Кстати, он и относится к семейству астровых. Цветет дивисил во второй половине лета, с июля до самого сентября. Моему дивисилу уже 2 года, и я вам сейчас его покажу. Лечебным у этого растения является и корень, и надземная часть, но надземную часть применяют в основном в течение лета, так как осенью она отмирает, и все полезные вещества концентрируются в корневище, из которого готовят отвары и применяют для лечения многих заболеваний. Как лекарственное средство дивисил применяется при заболеваниях как воспалительного, так и инфекционного характера в качестве отхаркивающего препарата во время кашля и при всех простудных заболеваниях, которые поражают нижние дыхательные пути, бронхи, легкие, трахею, в случаях, когда они сопровождаются выделением именно густой мокроты, а также если кашель малопродуктивен. Дивисил назначают при бронхоэктатической болезни, при спазмах в бронхах, бронхоспазмах, а также бронхиальной астме, опять же, если у человека наблюдается плохое отхождение мокроты, а также при пневмонии, остром и хроническом бронхите. Это средство очень эффективно. Также дивисил оказывает на организм человека очень сильное такое хорошее общеукрепляющее действие, благодаря наличию полезных микроэлементов в его составе и веществ натурального происхождения. Кстати, приобрести его можно в аптеке. Данный препарат имеет умеренный противокашлевый эффект, обладает спазмолитическим, бактерицидным и противовоспалительным действием. Дивисил очень эффективен в качестве желчегонного средства. Назначается также при некоторых заболеваниях желудочно-кишечного тракта, при гастритах, энтероколитах, даже при отсутствии аппетита и других расстройствах пищеварения. Не могу не сказать о противопоказаниях, которые также имеются. Не применяется дивисил, если у людей наблюдается повышенная чувствительность или аллергические реакции к этому препарату. Это раз. Во-вторых, не назначают дивисил при сердечно-сосудистых заболеваниях. Это 2. И 3. При острой или хронической почечной недостаточности. Также дивисил не назначают совместно с противокашлевыми средствами, поскольку это нарушает именно дренажную функцию легких и отход мокроты. Применяют дивисил в виде отвара 3 раза в день за час до еды. И для того, чтобы приготовить отвар, нужно взять 1 столовую ложку сухих измельченных корней дивисила, положить их в эмалированную посуду, залить стаканом горячей кипяченой воды и кипятить под закрытой крышкой в течение получаса. Затем охладить, процедить, отжать остатки и долить
до 200 мл кипяченой водой и принимать в теплом виде. Детям от 7 до 12 лет дают по 2 столовые ложки отвара, деткам от 12 до 14 лет дают по 1/3 стакана. Взрослым же и детям старше 14 лет дают по полстакана отвара 3 раза в день. Длительность лечения зависит опять же от течения болезни, от тяжести заболевания и должна определяться в индивидуальном порядке для каждого больного лечащим врачом. А в среднем курс длится от 1 до 2 недель. А теперь посмотрите, как я добывала корень девисила, как это растение выглядит ранней весной. Возможно, кому-то пригодится, будете знать, как его найти. Летом-то его не спутаешь ни с чем, а вот весной, посмотрите, какие маленькие, плотненькие розеточки, и они проклюнулись уже из-под земли. Мне пришлось потревожить его 1 марта, хотя заготавливают девисил осенью, после того, как отмирает надземная часть. Осенью я упустила этот момент, да и немного сушеного корня еще оставалось в зиму, но до весны все равно не хватило. Кстати, я, наверное, забыла сказать, что корень девисила еще является и прекрасным, безвредным для человека антигельминтным средством. А если вспомнить еще и желчегонные его свойства, и то, что правильно и вовремя выделяющаяся желчь убивает патогенные бактерии и даже некоторые виды гельминтов, то в совокупности эти 2 свойства не оставляют шансов на выживание глистам. Имейте в виду. И для изгнания глистов нужно сухие корни измельчить в порошок и принимать по 1 чайной ложке 3 раза в день натощак 3 недели. Через 2 недели обязательно повторить. Вот так, друзья, выглядят сушеные корни девисила. Я их порезала, перед этим, естественно, помыла и высушила. Храниться корни девисила могут до 3 лет. Это очень хорошо. 1 раз сделали, 3 года пользуетесь. Это же прекрасно. Кстати, чем мельче накрышите корень, тем быстрее корень высохнет. Мое первое знакомство с этим растением произошло на слуху в детстве. Заболел дедушка и сильно кашлял несколько месяцев. Так мама выслала посылкой несколько пачек девисила аптечного. Он пропил их и забыл навсегда о кашле. А то было, бабушка уже переживала, не туберкулез ли у него. Вот так. С тех пор я и знаю цену этому растению. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, делитесь видео с друзьями и не забывайте про колокольчик, чтобы не пропускать наши новости. Будьте здоровы! До новых встреч на канале «Доверяй, но проверяй».